стихотворение. Угу. Многое в жизни надо понять, чтобы пройти свой путь. Главное – собственный опыт принять, сердцем внимая суть. Не нужно слушать советов друзей. Советы – всего лишь слова. Сам ошибайся, надейся и верь. Свои совершает дела. Тогда в конце своего пути ты сможешь детям сказать: «Я прожил счастливую жизнь. Не стыдно пред Богом предстать». И одно еще такое. Не хочу подводить итоги, не хочу ворошить былое. Беру с собой один лишь опыт и иду за своей судьбой. Пусть на сердце остались раны, на душе иногда тревожно. Жизнь такая разная, но всегда заманчиво сложная. Вперед иду, не размениваясь, по крупицам собрав в кулак волю. К родным отношусь я бережно, друзьями дорожу особенно. Вот такой получилась исповедь. Живу и молюсь я истово. Перестала искать смысл жизни. Сама жизнь для меня стала смыслом. Аплодирую. Очень хорошо. Молодец. Кто-нибудь хочет задать вопросы? То может. Да вот тут уже можно, так сказать, всем. Спасибо большое. А, только два? Ну, по теме, да. По теме. Так, дальше пошли.